Вот этот волшебный стук. О, чудеса! О, Господи, ты услышал мои молитвы! Проблема здесь в следующем. Очень сильно стучит гидрокомпенсатор. И как бы волшебная присадка Супротек должна помочь с этой проблемой. Вот этот волшебный стук. Заливаем мы Супротек Актив Регуляр для всех типов двигателей. О, чудеса! О, Господи, ты услышал мои молитвы! Маленько еще забыл сказать вчера, что в связи с тем, что так цокал гидрокомпенсатор, мы пробовали заливать масла разных вязкостей. От 0,20 до 10,60, мать его. Супротек, вот решение. Все, слышим. Звука нет, отлично.